Добрый день. Сегодня у нас продолжение истории про шведский штык образца 1965 года М65 для винтовки АК-4. Это не она, конечно, и обзор не про эту винтовку. Это игрушки моего сына. Он в моей мастерской играет. Ну и вот такой штык мы имели на момент начала проекта. У нас еще остался один штык недорогой. И после разборки видео, которое мы снимали, у нас получилось вот это. Это уже и не штык, а скорее армейский нож. Вот так он выглядит. Ой, выходит, то есть входит. Входит. И выходит. И входит. Замечательно выходит. И выходит, и входит. Я убрал гарду. Я сделал выемки под замок на клипсе ножен. Отпилил крепление для штыка. Нож теперь легкий. Стандартным образом расклеил штифтом в конечном итоге рукоятку. Подремонтировал ее немножко. Она была старая, подразбитая. Вставил специально две вкладки пластиковые для сохранения пропорций размеров, для того, чтобы замок работал. И почистил лезвие, сохранив ему брутальный и грозный вид, не до конца отполировав его, а оставив старую патину, побывавший в боях штык 1967 года. Не знаю, в каких боях, видимо, валялся на складе, ржавел. Вот такая у нас конструкция получилась. Прекрасно крепится, работает. Способна исполнять работы по хозяйству, по картону, по шашлыкам. Да, он даже немножко режет, несмотря на свою толщину. Можно, наверное, попробовать. Здесь кусок бумаги. Сейчас мы его порежем. Как-то вот так. Не самый лучший рез. Ну, и я и не особо старался с заточкой. Картону все равно. А вот что было бы интересно проверить. А давайте-ка проверим его на твердость. Этот вопрос, наверное, многих интересует. А какая же твердость у боевых ножей? Мы сейчас с вами это и проверим. Пойдем. Это станок для проверки твердости. Поставим два магнитика без закрепления. Раз, два, три. А теперь узнаем остаточную деформацию. $56 по Роквеллу. Твердость боевого клинка. Это достаточная твердость. Мне привезли оборудование. Оно упаковано в надежный деревянный каркас. Думаю, что станку ничего не будет, если мы на этой коробке протестируем нож. О! Картону конец. Работает. Вот такой вот нож. А в следующем выпуске, я думаю, что я расскажу вам про французскую пехотную саблю 19 века. Она широко известна.
об исключительно боевых моделях, не парадных.